На сцене команда КВН «Чай». Сборная вуза. Громче, друзья! А с самого начала сезона команда КВН «Чай» хотел бы показать свое превосходство над другими командами. Девушка лук. Че я лук? Да тут на тебя раздевает, звезды проливает. Ребят, смотрите, что с грузами нашел. И что это? Это квартира в центре города. О, Марин, заходи первая. А че ты первая? Ну, кис. Ну, кошечка, ну, кисы, ну, заходи. Ну, ладно, давай. Блин, тут ремонт нужно делать. О, Яна, Василия. Какой классный ремонт. Может, отметим это? Ну, давай. Тимпан, Тимпан. Ну, боже, муж, вернулся, срочно прячься в шкаф. Так, где он? Я чувствую, здесь что-то есть. Здесь никого нет. Есть! Нету здесь. Есть! Нету здесь. Есть! Что есть! Что еще за квартира? Прекратите! Да что прекращать? Мы еще даже не начали! Начинаем наше чаепитие! А я Марина на рентгене такая же, как в жизни. Парень, который ну реально не догоняет. Никитос! Никитос, у меня новость есть! Какая новость, Диман? У нас с Машкой будет ребенок! Но у вас же ничего не было! Так это ли не чудо? Очень недоверчивый голубь! Гули-гули! Гули-гули! Гули-гули-гули-гули! Алло, Петрович, пролей пацанёк об опасе какой-то подозрительный! Так, вы не проходите, проходите, вы не проходите, проходите, вы не проходите, проходите, вы не проходите. Да проходите уже! Ладно, проходи. Чаще пупы его не просто. Читали в интернете, что для того, чтобы добиться девушки желаемого, ее нужно напоить. Ну, мне кажется, домашка нам не сделает. А я очевидная Марина, и я стою на сцене. Представьте, Кличко лакает молочко. Блин, ребят, я только что Маржу колени прострелила. Но у Маржа же нет коленей. Команда КВН «Чай» делом невозможное. Знаете, я так очень хотел бы чем-нибудь актуальным. Может, сейчас вспомни? Зацикленные видео. С вами был «Чай», спасибо. Команда КВН «Чай». Здравствуйте. А закончить хотелось бы чем-нибудь актуальным. Может, сейчас вспомни? Зацикленные видео. С вами был «Чай», спасибо. А закончить хотел бы чем-нибудь актуальным. Что сейчас смотрит? Зацикленное видео. С вами был «Чай», спасибо. Да все уже поняли. С вами был «Чай», спасибо.